Привет, с вами Тимофей. Я вас приветствую на моем канале. Кот очень увлекательный. Он очень любит сидеть на моем окне и под моими роботскими часами. Еще он любит ловить птичек, и когда он их видит, он сразу их замирает. Один раз он даже чуть стекло не разбил. Когда-то кот пугает меня до смерти. Например, сейчас я вам покажу видео с моим примером. Мама, сейчас попробуем. Мамочки мои! Кота смешанная порода. Шотландский с британским. Этот кот очень интересный, но очень кусучий. Он очень любит меня кусать. Глаза у него медовые. Когда он видит какую-то игрушку, он сразу их надувает. Нет. Его любимое занятие – это просто лежать. Но мне все равно этот кот нравится, потому что с ним очень весело и никогда не скучно. Его любимая еда – это Феликс и корм. Всегда я предлагаю все-таки брать котам Феликс. Ставь лайк, если ты любишь котов. Всем удачи, пока!